Слава Украине и слава героям Украины! Ставьте лайк и обязательно подпишитесь на канал. Начинаем. Пережил не одно покушение. Сырский рассказал, что Кремль хотел его убить. В свежем интервью для международной прессы Александр Сырский, командующий сухопутными войсками, рассказал о многочисленных покушениях на свою жизнь, организованных Россией. Он подчеркнул, что Москва продолжает его считать серьезной угрозой. Командующий сухопутными войсками утверждает, что пережил несколько покушений на убийство, которые планировали в Кремле. Он отмечает, что является для Москвы серьезной угрозой, о чем свидетельствует не одно покушение на него. Кроме того, по словам Сырского, находящиеся в состоянии активной обороны украинские войска способны удивить врага. Он отметил, что сухопутные силы сосредоточены на защите Восточного фронта, но не следует недооценивать их наступательный потенциал. Наши цели остаются неизменными: удержание наших позиций, истощение противника путем нанесения максимальных потерь, сказал Сырский в интервью Reuters. А что вы думаете по этому поводу? Пишите свое мнение в комментариях. В беседе с международными журналистами военный также отметил важность сдерживания вражеских российских сил. Он также высказался об изменившихся реалиях на поле боя, что несколько уменьшили наши шансы на быстрый прорыв, но свели их к нулю. Несмотря на попытки перехватить русскими оккупантами инициативу на поле боя, генерал-полковник Сырский уверяет, украинские войска способны возобновить контроль и отражать дальнейшие атаки. Он отмечает, что силы обороны Украины готовы к контратакам и активной обороне, уже сейчас держа врага в напряжении.